NAS сервер или NAS хранилище начального уровня на канале Технозон. Поехали. Привет, это Технозон. Вот такой вот NAS сервер Hikvision H90 приехал к нам на обзор. И вы знаете, я не планировал делать обзоры вот таких вот NAS хранилищ, по крайней мере начального уровня, но мне попал на глаза один обзор, где было сказано, что это лучший. То есть, если вы вобьете в YouTube Hikvision H90 лучший NAS сервер, я, честно говоря, посмотрел обзор, я не понял, почему он лучший, поэтому мы решили его выяснять, насколько он вообще достоин звания лучшего. Не знаю почему, но начнем с того, что здесь есть коробочка, есть вот такая вот фигня и есть сам по себе вот такой вот Hikvision. Коробку нафиг. Выглядит он действительно прикольно. Это белая коробочка. Вообще, чтобы вы понимали, Hikvision — это компания, которая выпускает неплохие камеры и регистраторы для этих самых камер. Так вот, я уже имел дело именно с этой моделью, мы ее тестировали. Эта модель еще запечатана. Спереди у нас есть, вот здесь вот у нас, знаете что, у нас здесь индикатор. Индикатор, такой светодиод. Снизу у нас есть, у меня здесь сейчас вставлен жесткий диск. Снизу у нас есть SATA разъем. Для того, чтобы закрывать этот SATA разъем, у нас есть даже крышечка. Вот такая вот, Hikvision. Для того, чтобы замонтировать ваш SSD, либо жесткий диск 2,5 размера, все защелкнуло, есть. И вставляем, закрываем это все крышечкой. Во, все, теперь у нас готов, он на такой прорезиненной ножке, ну, отлично стоит. Сзади у нас есть LAN-порт. Как заявляется производитель 1000 мегабит, по факту сотка. Есть USB 2 непонятно для чего, и есть HDMI непонятно для чего, и разъем питания. Я понимаю, для чего здесь HDMI, когда он был, скажем так, в миру этим самым регистратором для камер наблюдений, то это все использовалось. Но не столь суть важно. Переходим на AliExpress. Стоп, давайте посмотрим на комплектацию еще. Есть еще вот такой вот блок питания без переходника. Дайте мне переходничок, пожалуйста. Вот, мы оденем сразу переходничок на евровилочку. И есть вот такой вот патчкод. Патчкод самый обыкновенный. Больше ничего, есть инструкция, но она не заслуживает нашего внимания, потому что она полностью на китайском языке. Вот такая вот фигня. Мало того, здесь еще и, знаете что, здесь штрих-код, вернее QR-код, который должен вести на приложение, но который не ведет на это самое приложение, а скачивается какой-то маркет непонятный китайских приложений. Но ссылочка на приложение будет лежать в описании под видео. Мы с вами перейдем на AliExpress, посмотрим, почем же нам предлагают сие чудо и что они заявляют у нас есть. Как мы видим, это $49 65 центов. С бесплатной доставкой. Рейтинг продавца отличный. И вот мы видим, что это H90 сетевой жесткий диск-бокс. Вот как-то так. Подходит под размеры 2,5. Удаленный видеоплейбэк. Будем разбираться, что это такое. Скорее всего, здесь есть DLNA сервер. У нас есть одна кнопка Smart Backup. Это значит, что по одной кнопке у нас происходит бэкап с вашего смартфона. Так, альбомы какие-то, реал-тайм мониторинг, камера. Вообще-то, если здесь поставить камеру, которая поддерживает этот самый HK One Box, то она будет сохранять прямо на жесткий диск вам по сети видео. То есть есть типы камер, вот здесь есть SViz, которые могут спокойно сохранять на такие HK One, вернее на Hikvision, на вот эти H90 штуки. Кроссплатформинг. У нас есть iOS. На Mac я приложение не нашел, если честно. Хотя у меня и Mac-то нет. Совместимо. Давайте Кстати, вот по вот этой ссылке у нас приложение скачивается. Это стоит обратить внимание. Опускаемся ниже до характеристик. Здесь, кстати, полная инструкция. Очень правильно сделали. Это удобно. Так, характеристики. RJ45. И вот пишут 10, 100, 1000 мегабит в секунду. 512 мегабайт объем памяти. Процессор какой-то
HiC3536D. Я не знаю, что это за процессор. Но не столь суть важно. Ссылочка тоже на этот магазинчик будет лежать в описании под видео. Так, ну все. В принципе, посмотрели. Давайте разбираться, что же у нас это за штука. Перед этим нажимаем подписаться, колокольчик, чтобы не пропустить все наши дальнейшие интереснейшие обзоры. И да вообще очень много всего интересного у нас бывает на канале. В частности, розыгрыши ценных призов, подарков. А дайте мне очередной приз. Где очередной приз? У нас на момент съемки этого видео у нас была видеокарта 1660, а сейчас у нас знаете чего? GeForce RTX 2060 и плюс еще 3 Yugus AM6+, мать его, крутой приз. Условия лежат в описании под видео, тоже идем, участвуем, там вообще ничего не надо, надо быть просто подписчиком канала, мать его, и одного из пабликов. Короче, все, переходим и обозреваем, поехали. Для начала, для чего же нам понадобится Smart TV боксером, а мы канал о Smart TV боксах, как мы видим, TV бокс, для чего нам может понадобиться на сервер? Для того, чтобы смотреть что? Кино, правильно, но при учете 100 мегабитного лана мы должны понимать, что мы здесь, наверное, не сможем смотреть все фильмы, самые тяжелые торренты, так уж точно. Мы обязательно сегодня потестируем. Для начала мы должны с вами понять, что это вообще за штука. Так, возьмем кабель сетевой. Возьмем розеточку и включаем. Он у нас настроен. Я, конечно же, могу вам показать, как его настраивать, но дело в том, что он настраивается автоматически в один клик. Включим его в розеточку и включим питание. Ждем. Он у нас должен загореться. Сейчас он горит желтым огоньком. Он у нас должен загореться полностью синеньким огонечком. Давай, получай, запускайся. Вообще он поставляется без жесткого диска, само собой. И в нем есть один такой момент. Он поставляется без операционной системы. То есть он не стартует без жесткого диска вообще. Все, загорелся синим цветом. Видели? Значит, запустился. Все. Переходим на наше приложение Hikbox. Вот, приложение выполняется, релогин нажимаем, вводим наш аккаунт. Как мы видим, у нас сейчас на экране, вот вы видите точку касания, мы видим, что у нас установлен SSD. SSD у нас 135 свободных из 218, у нас там стоит 240, на систему немножечко съела. По настройкам, если мы зайдем в технозону, у нас есть User Management, вы здесь можете добавлять пользователей, это круто, то есть вы можете добавлять администраторов, а можете добавлять еще и дополнительно пользователей. Share Device, вы можете зашарить ваш девайс для других пользователей, либо для других устройств через QR-код, это тоже классно. Network, у вас есть возможность подключения через DHCP, либо через статическую сеть, либо через статический IP-адрес, вернее. Есть у нас есть возможность подключения с внешнего домена. То есть, если мы с вами включим Easy Connect, вот этот вот External Access, то мы увидим, что у нас внутренний IP-адрес вот прописан, и нам необходимо прописать внешний IP-адрес наш, который присвоен нам. И плюс нам необходимо прописать еще и внутренний порт. То есть, фактически нам нужно сделать проброс вашего порта в вашем роутере, и в принципе это делается тоже несложно, поэтому мы на этом останавливаться не будем. Внешний доступ у нас здесь есть. Нас интересует, вот есть LAN sharing, то есть мы можем его скажем так, зашарить в нашей сети по протоколу Samba, либо через AFP для любителей macOS, и также у нас есть DLNA. Если мы зайдем в Access Path, то мы видим, что у нас есть еще и вот папка, которую он создает, которая в принципе у нас является расшариваемой. По поводу бэкапа. Это круто. Это круто, он видео с моего телефона, с вот этого, где установлен этот HK-Band Box или HK-Box, он автоматически бэкапит. К тому же он бэкапит еще и WeChat, но WeChat у меня не работает, и можно еще бэкапить через сеть, если у вас, вернее, через мобильную сеть, если у вас подключено это все дело через удаленный доступ. Также у нас есть HDD Management, где мы можем с вами управлять, можем отформатировать, кстати, и видим там тип SSD. И Hardware and System мы можем включать-выключать девайс-индикатор, можем включать вне Wi-Fi, ну это в принципе для нас вообще непонятная тема, потому что он работает только в сети, Wi-Fi у него нет как такового, поэтому мы здесь можем еще делать ему ребут, менять имя, ну это такое дело. Больше ничего здесь из настроечек нет. А что у нас есть? AppLock.
Мы можем разблокировать это приложение через Touch ID, можете очищать кэш, можем посмотреть помощь и больше тоже ничего нет. Но у нас здесь есть различные разделы. Например, есть видео, вот мы видим, это у нас сохранено уже на диск. То есть, если вы посмотрите, я здесь шашлычок жарил, красивенько, то это мы делаем прямо с этого NAS сервера. К тому же там сохранен мой один из обзоров. Вот он, пожалуйста, воспроизводится прямо оттуда. Это тоже круто. Что еще там есть? Ну, больше там ничего нет. Мы туда обязательно закинем большой фильм на 80 с чем-то гигабайт. Попробуем проиграть с ТВ-бокса. Я думаю, что у нас станет понимание, сможем ли мы через 100 мегабитный LAN смотреть огроменные файлы. Но мое мнение, что вот 50 гигабайт это максимум. Почему? Потому что если вы зайдете, например, тот же самый Gemini на RootRaker, либо на любой торрент, и вы увидите, там обычно пишут общий битрейт. Так вот, битрейт в 94 Mbps, по-моему, или 91 того файла, который я запишу, он не является постоянным. На динамичных светлых сценах этот битрейт бывает пиковым выше 100. Это общеизвестный факт. Есть минимальный битрейт на темных сценах и нединамичных, и есть максимальный битрейт на белых, на светлых динамичных сценах. Я, например, снимаю дронами, у меня видео получается с битрейтом постоянным 100, но там изначально декодер, вернее, энкодер построен таким образом, чтобы кодить максимально в 100 Mbps битрейт. А фильмы, к сожалению, они идут с переменным битрейтом. Это не значит, что вот он 90 с чем-то Mbps, он весь фильм 90 Mbps. Нет, на самом деле не так. Поэтому вот это вот и может быть стать основным моментом, почему этот Hikvision не лучший, а начального уровня NAS. Ну что ж, будем тестировать понемногу. Что мы имеем на текущий момент? Мы должны с вами посмотреть, как его подключить к внешним источникам. Для этого заходим и выбираем LAN Sharing. И мы видим, что у нас есть Samba, AFP, DLNA у нас включен. И вот нас интересует на текущий момент Samba. Samba почему? Потому что мы можем подключить через Windows Explorer. То есть мы видим, что у нас есть адрес. Давайте заходим на компьютере в мой компьютер. Выбираем подключить сетевой диск и вводим 192.168.2.106 и нажимаем обзор. Открываем его, он просит имя и пароль. Ну, само собой придется ввести. Запоминаем, нажимаем ОК. О, нас расшарило. Давайте посмотрим, что у нас здесь есть. О, у нас здесь и Gemini Man есть. Ну, давайте Admin's Home подключим как сетевой диск и проверим заодно на текущий момент скорость его копирования. Поехали. Смотрим Backup, For Remote. У нас есть Gemini Man и есть еще мой файл. Попробуем сразу проиграть мой файлик. Это мой обзор. Само собой он проигрывает его отлично. Это мы понимали сразу. Но с какой скоростью он будет копировать и будет ли он, вот он сейчас у нас как диск выглядит, и будет ли он проигрывать тяжелый файл, давайте посмотрим, перекинем мой файл, давайте копировать и смотрим. 11,3, 11,4 мегабайт в секунду. Ребята, это 100 мегабитный LAN. Это 100 мегабитный LAN, и мы это понимаем. Вот 11,4 умножить на 8, это вот 91,2 мегабита в секунду. Ну вот обычно 100 мегабитный выдают 92-93 мегабита на загрузку и на выгрузку примерно тоже до 94 максимум. Вот 100 мегабит, при этом стабильный. Давайте досмотрим копирование и посмотрим, насколько стабильно, то есть были провалы, не было, и будем понимать, что же у нас здесь такое стоит. Вот в этом месте у нас была какая-то просадка, но это что-то не критичное, возможно Windows на что-то отвлекался, но достаточно стабильно копирует, скорость стабильно держит на максимале. При этом у меня сейчас ноутбук работает через Wi-Fi. То есть у меня Wi-Fi MU-MI Mode 5 ГГц, там со скоростью до 400 мегабит, поэтому в том, что здесь чистая сотка, я абсолютно уверен. Слушайте, ну стабильная скорость в процессе всего копирования. Хорошо, ладно, нас это устраивает. Останавливаем копирование. Теперь мне интересно проиграть Gemini Man с этого самого жесткого диска, подключенного снаружи, вернее, к сети, к NAS, к этому. У меня неподдерживаемый формат. Неподдерживаемый формат. Ну хорошо, мы тогда его проиграем на Smart TV Box. В чем вопрос? Это сути дела не меняет. Хорошо. С Windows у нас эта вся хрень работает.
Выключаем мой компьютер и идем на Smart TV Box. На Smart TV Box все это реализуется тоже достаточно просто через CIFS клиент. В частности, мы будем это показывать на Yugus AM6. Вы можете использовать сторонние программы, но на Yugus AM6 есть встроенный CIFS клиент, и это удобно. Введем адрес сервера. Так, ввели IP-адрес. Теперь нам нужна общая папка сервера. В данном случае это была admin home. Папки сервера у каждого разные, поверьте. То есть, как вы там назовете свои папки, так оно и будет. Хотя вот эти папки он раздавал автоматически. Admin Home 1 с папкой сервера есть. Имя пользователя и пароль. И также вводим локальную папку, которая будет называться NAS, например. Назовем. Подключаемся. Все, у нас CIFS клиент подключен, что самое интересное, или подключен, как будет правильней. Идем в любой из проводников, даем разрешение. Вот, кстати, его сразу видно. Нет, мы пока ничего обновлять не будем. Бэкап. И тот же Gemini Man, тот же самый файл. А давайте тот же самый файл мы скопируем с вами в локальное хранилище куда-нибудь, в домашнюю папку, в download, например. Давайте вставить. И здесь мы видим точно такую же скорость 11.3, 11.4, то есть опять же стабильная сотка, как на компьютере. То есть он выдает максимум, этот NAS сервер выдает максимум своих возможностей, и все зависит от устройства. То есть даже 11.5 выдает. Тоже смотрим на стабильность про копирование 11.5 умножить на 8, это 92 мегабита. 92 мегабита он выдает абсолютно стабильно. Никаких вопросов у меня нет. Хорошо, ладно, работает. Давайте попробуем проиграть с этого самого NAS сервера чего-нибудь интересного в домашнюю сеть. Давайте в бэкап. Пробуем проиграть. Ну, знаете, пошло. Пошло, но с тормозами. Через Movie Player. Вот он не справился с 80-гиговым, но хотя мне кажется, что это плеер, конечно, все-таки. Попробуем теперь стоковым плеером. Зашел я в другой Explorer, потому что в ES-проводнике не показывается стоковый плеер. Я хочу проиграть стоковым плеером. Это 81 гигабайт фильм. И поехали проигрывать именно стоком. Насколько он сможет с NAS хранилища 81 гигабайт проиграть 4К 60 FPS. Мне это очень, кстати, стало интересно. Ну, проигрывает. На текущий момент проигрывает. Будем смотреть дальше. Проигрывается он без затыков. Хотя нет, вот, пошли затыки. Ребят, все-таки 100 мегабитный LAN этого мало. Этого мало для вот сверхтяжелых торрентов. Просто-напросто не хватает скорости. Битрейт у такого фильма пиковый битрейт больше, чем 100 Mbps, к сожалению. Но, допустим, для фильмов, которые там 50 гигабайт, 40 гигабайт, этого NAS хранилища будет хватать более чем с головой. Что ж, ну, мы можем еще проверить, конечно, у нас выйдем, то есть мы видим, что у нас, да, есть некоторые профизовки, мы можем с вами проверить, работает ли DLNA. Заходим в DLNA, H90, его видно, давайте все видео. О, там же, кстати, мои видео подтянулись по облаку с моего смартфона. Это тоже такой, я вам скажу, интересный момент. То есть автоматические приложения будут в NAS сервер каждый раз при подключении к сети выгружать ваши видео. Да, это тоже через DLNA воспроизводится, но я, честно вам скажу, я DLNA не ахти как люблю, потому что не та технология, которая мне нравится. Вот еще один файл проигрывается. Все-таки через CIFS клиент это все работает намного интереснее. Но не буду... Кстати, перед тем, как уже переходить резюмировать, хотел вам показать еще в Explorer, как он, ну, то, что у нас подключается NAS, а как это реализовать на других Smart TV боксах, например, можно через раздел LAN в Explorer. Просто-напросто нажимаете «Добавить сервер», нажимаете «Scan», и у вас пошел поиск LAN серверов. И мы видим, что у нас появился мой десктоп, и должен сейчас появиться еще вот 2.106.H90. Сюда вы вводите просто-напросто свой логин-пароль. Давайте мы это сделаем. И нажмем «Сохранить». Заходим теперь на наш сервер, видим все те же самые папки. Admin's Home. В бэкапе у нас вот они, все те же самые файлы. Можем запустить, посмотреть. То есть таким образом вы можете реализовать подключение к удаленному серверу.
Вот наш ролик появился, начал воспроизводиться, но мы его воспроизводить не будем. Ну и в принципе, в качестве выводов мы можем рекомендовать Hikvision, но как NAS начального уровня. Для бэкапа своего телефона, для хранения каких-то своих файлов. Очень плохо, что здесь всего лишь один HDD, то есть невозможно хранить, допустим, делать кластерное хранение, создавать зеркальные диски. Это уменьшает, вернее увеличивает вероятность того, что ваши данные могут там просто-напросто пропасть, если один из SSD сгорит, а он здесь единственный. LAN RJ45 на 100 мегабит не позволяет смотреть супер огромные торренты, но при этом я вам скажу так, что 50, 60, 70 гигабайт, я думаю, что он проиграет без вопросов. Уже что-либо выше, как мы видели с вами пример 81 гигабайт, он проиграть нормально не способен. Вернее, не он проигрывает, а проигрывает устройство, но ему не хватает пропускной способности 100 мегабитного LAN-порта. И это печально. В остальном все, мы считаем, что за его цену в $50 это отличный девайс. С учетом его качества исполнения, именитости бренда, мы его рекомендуем как NAS абсолютно начального уровня. Вот так вот, ребят. Если вам нравится то, что мы делаем, ставим пальцы вверх. Если нет, пальцы вниз. Обязательно подписываемся. С вами был Бабл на канале Технозон. Пока, ребят.